Вот пришла осень, и у многих коневладельцев, особенно тех, кто купил лошадь недавно, встает вопрос, надевать на лошадь попону или еще рано. Ну вот дело в том, что очень многие лошади, и моя лошадь не исключение, после дождя валяются в грязи. Ну уж не знаю, зачем они это делают, но выглядят потом вот так. То ли они хотят просушиться, то ли они наоборот хотят по себе размазать как можно больше влажности. Но вот выглядит это вот так вот. Поэтому моя стратегия, она такая. Я бы предпочла чистить лошадь, чем стирать попону. На самом деле, когда становится холоднее, лошадь в грязи валяться перестает. И вот тогда уже я попону надеваю. И дальше самое главное вовремя ее снять весной.